его бы, сын! Рома! Беги за ними! Еще чуть-чуть! Я уже готов! Почти готов! Спасибо, друзья. Вы спасли Валькирий. Сигрун, как все это вышло? Мимир, это ты? Тебя освободили, но... За свободу надо платить. Правда, бесчисленное множество зим мы служили все отцу. Но только благодаря его союзу с королевой мы получили долю свободы. Королева не ты? У Валькирии только одна королева, богиня Фрейя. Когда Один обрезал ей крылья, я служила вместо нее, но всеотцу этого было мало. С помощью древних чар он наслал скверну на моих сестер. Я пыталась уменьшить ущерб, заточив их там, где они не принесут вреда, но я тоже потеряла себя. Сигрун, мне жаль, что я не сумел помочь. Мне надо было попытаться сделать хоть что-то.
Что будет с тобой теперь? Я должна объединиться с сестрами. Вместе мы восстановим равновесие в мирах. Валькирии будут вечно вам благодарны. Мы помогли им, кажется. А ты как будто не рад. Сложно радоваться, когда от тебя осталась одна голова. Я благодарен вам за то, что вы освободили валькирий. Но всего этого можно было избежать, если бы только... Ты сам сказал, голова. Это уже не важно. Прошлое остается в прошлом. Ого, а ты нынче прямо благодушен. Конечно, я доволен. Гномы пустят шлем в дело. Да, у твоего папаши одна песня. Есть такое.